Всем привет! Рада видеть вас на своем канале. Меня зовут Надя, и это канал о вязании. В этом видеоролике я буду вязать шапочку из вот такой пряжи. Это Нуга Мини. И для вязания этой пряжи здесь написано, подходят спицы от 5 до 10. Я вязала на пятерке, на шестерке, на семерке, на 6,5, но вот больше... Но вот до десятки я не доходила, поэтому мне кажется, все-таки здесь лучше брать такие средние номера пряжи. И это средняя сама по себе пряжа. Состав у нее 62% меринос, а остальное это синтетика. Пряжа представляет из себя связанный шнурок, 4 петли, айкорд. Легко этот шнур распускается по петлям. Я пока не буду этого делать. И она идет в пасме. Ее нужно перемотать перед тем, как начать вязать из пасмы в клубочек. Для вязания мне потребуются чулочные спицы 5 мм и круговые спицы 6,5 мм. Вязать шапочку я начну с макушки, и поэтому буду делать набор на чулочные спицы, потому что сделать набор от макушки на круговые спицы мне не очень удобно. Итак, беру нить и беру одну спицу. Делаю поворот. Смотрите, просто беру нить и делаю пальцами поворот. Получается одна петля. В эту петлю вставляю спицу. Вот так. И дальше набрасываю на эту спицу еще 7 петель. Вот у меня есть на пальце. Поворачиваю пальцем. Опять получается петля. Перевожу петлю на спицу. Опять нить на пальце. Поворачиваю. Петля на спицу. 3 петли готово. 4, 5, 6, 7 и 8. При таком наборе петель на спице очень важно следить, чтобы они все смотрели в одну сторону. Вот видите, вот эти вот косички, они у меня все повернуты в одну сторону. После того, как петли набраны на спицу, перенесу 4 петли на вторую спицу. 1, 2, 3, 4. Так. Складываю дальше спицы параллельно друг другу, как бы в кольцо. И беру третью спицу и вяжу первый ряд. Все 8 петель, которые я набрала, просто лицевые. Не очень удобно вязать. Первые ряды всегда самые сложные. 2, 3, 4. Так, 4. И следующий ряд снова. 1, 2, 3, 4. Так, первый ряд провязан. Пока очень широкое отверстие в центре, на него не обращайте внимания. Оно затянется в самом конце. Так, дальше перехожу к вязанию второго ряда. Во втором ряду я буду делать прибавки и буду прибавлять через одну петлю. То есть я прибавлю 8 петель. Провязываю лицевая, делаю прибавку. Прибавку делаю опять скрещенной. Точно таким же поворотом, которым я набирала петли на спицу. Одна прибавка сделана. 2 через каждую петлю. Вторая прибавка. 3, третья прибавка. И 4. И снова не забываю про прибавку. Так, теперь с другой стороны то же самое повторяю. Таким образом число петель удвоится и должно быть уже не 8, а 16. Так. Здесь можно по завершении ряда пересчитать петли, для того, чтобы не ошибиться. У меня их 16. Перехожу к вязанию третьего ряда. Третий ряд будет вязаться без прибавок. И я буду чередовать ряд с прибавками, в котором я делаю 8 прибавок, и ряд без прибавок. В третьем ряду я распределяю петли на 4 спицы. У меня 16 петель, это по 4 на каждую спицу. 1,
2, 3, 4. И беру еще одну спицу. Опять считаю. 1, 2, 3, 4. И снова. 1, 2, 3, 4. И последняя, 4-я спица в этом ряду. 1, 2, 3, 4. Третий ряд готов. Перехожу к 4-му ряду. И в каждом четном ряду я буду прибавлять по 8 петель, а каждый нечетный буду провязывать просто без прибавок. Итак, снова прибавляю 8 петель. На этот раз я считаю 1, 2 и делаю прибавку. Опять 1, 2 и делаю прибавку. То есть прибавки у меня, если посмотреть на полотно, будут идти. Вот прибавка во 2-м ряду, вот она, вот прибавка в 4-м ряду. Они как бы одна над другой будут идти. Как бы очень хорошо видно место, где нужно сделать прибавку. Снова. Раз, 2 и прибавка. И опять 1, 2 и опять прибавка. Раз, 2 и опять прибавка. Так, и последняя петля в этом ряду. Последняя спица в этом ряду. 1, 2, прибавка. И снова 1, 2. И заканчивается ряд прибавкой. Для контроля себя можно пересчитать. Должно быть 24 петли в круге. То есть по 6 петель на каждой спице. Это был 4-й ряд, и, соответственно, 5-й ряд я вяжу просто лицевые без прибавок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Если вы не очень разбираетесь в вязании на круговых и чулочных спицах, я рекомендую повесить маркер в то место, где начинается ряд, чтобы как бы не запутаться. Это там, где хвостик. Следующий ряд опять с прибавками, и если в предыдущем ряду это мы делали их через 2 петли, в этом ряду, соответственно, делаем через 3 петли. 1, 2, 3. И вот видно место, вот место предыдущей прибавки в предыдущем ряду, а теперь прибавка в этом ряду. И снова 1, 2, 3 и прибавка в этом ряду. И так провязываю все 4 спицы в этом ряду. Итак, сейчас у меня на каждой спице
8 петель, итого это 32 петли, я перехожу к 7 ряду, он вяжется без прибавок. И чередую так ряды с прибавками, ряды без прибавок, пока у меня не станет 72 петли в круге. Здесь может быть какое-то у вас другое количество, например, вы вяжете на другой размер головы. Но в том-то и вся прелесть вязания от макушки, то что размер вы регулируете по ходу вязания. И если вы вдруг передумаете, ошибетесь или хотите шапку более плотную или более свободную, как беретик, например, то вам не нужно распускать все, вам нужно просто надвязать еще рядов с прибавками. Да? Вот я сейчас вяжу 7 ряд, и дальше я буду делать ряды, чередовать ряд с прибавкой, ряд без убавки до того момента, пока у меня не будет 72 петли. Для меня это достаточная величина. У меня получилась довольно-таки шапочка хорошая, не в облипку, пышненькая. Здесь вы можете уже на свое усмотрение делать. Можете сделать больше, можете сделать меньше. Вот я сделала такую величину. Так, 7 ряд я довязываю. И дальше 8 ряд с прибавкой. Прибавки будут делаться в каждом ряду, как бы по одной и той же схеме. То есть вот сейчас у меня на спице, на каждой спице у меня сейчас 8 петель. То есть я делаю прибавку после первых 4 и после вторых 4. В следующем ряду, когда я буду делать прибавку, у меня будет 10 петель на спице. Значит, я буду делать прибавку после первых 5, ну, четко посередине, и после вторых 5. Здесь очень легкая схема, не нужно делать никаких смещений, и запутаться очень сложно. Провязала я на чулочных спицах 18 рядов в высоту. На каждой спице у меня сейчас 18 петель. И дальше я буду делать уже расширение размера своей шапки не с помощью добавления петель, а с помощью спицы большего размера. Я перейду на круговые спицы, у меня это 6,5 миллиметров. Продолжаю вязать просто лицевыми, без прибавок, уже на спице 6,5 миллиметров. Шапочку как бы уже не вширь, а в высоту. Но и в ширину она тоже немножечко еще увеличится. Все петли лицевые, несколько рядов. Провязала я в высоту на круговых спицах еще 17 рядов. В сантиметрах это от края до макушки приблизительно 17. И дальше мне нужно сделать разметку маркером. Беру маркеры и отсчитываю влево 10 петель. Вешаю маркер на колонку под 10 петлей. Беру следующий маркер и снова отсчитываю 10 петель. И снова вешаю маркер на колонку под 10 петлей. То же самое проделываю вправо. Снова беру маркер. И снова вешаю на колонку под 10 петлей. И опять. И снова вешаю маркер. Следующие ряды я буду делать укороченные. Вязать укороченные ряды я буду немецким способом. И смотрите, как будет вязаться первый укороченный ряд. Я провяжу все петли до зеленого маркера. Второй укороченный ряд я свяжу в обратную сторону до красного маркера. Третий укороченный ряд пойдет опять в обратную сторону до фиолетового маркера. И четвертый укороченный ряд вернется вот сюда до розового маркера. И давайте теперь проделаем это все на практике. Вяжу лицевыми петлями до зеленого маркера. Итак, дохожу до зеленого маркера, провязываю петлю над маркером, разворачиваю свое изделие, перебрасываю одну петлю с левой спицы на правую, вот так, и дальше подтягиваю нить, так, чтобы на правой спице из одной петли образовалось 2 петли. Это и будет тот самый немецкий укороченный способ провязывания петель. Дальше вяжу петли изнаночными. Изнаночные петли я вяжу классические, не бабушкины, до красного маркера.
все петли изнаночные. Довязываю я последнюю изнаночную петлю в этом укороченном ряду, она с красным маркером. Разворачиваю изделие и делаю опять перегиб для укороченных рядов, для немецких укороченных рядов с изнаночной стороны на лицевую. Как я это делаю? Я вязала изнаночный ряд классическими, поэтому подхватываю рабочую нить снизу, вот так вот ее перевожу наверх и завожу правую спицу в петлю на левой спице. Сбрасываю петлю и подтягиваю, опять, чтобы вот здесь образовалась двойная петля. Слишком сильно можно не затягивать, я вот видите, не до конца затягиваю, и так будет хорошо. Дальше вяжу снова лицевыми очередной укороченный ряд, и вязать я его буду уже вот до этого маркера. Это фиолетовый маркер, то есть вот это был первый маркер, до которого мы связали. Вернулись, связали до красного, теперь вяжем до фиолетового, и потом я вернусь, свяжу до розового. Итак, вяжу до фиолетового маркера лицевыми петлями. Итак, вот я довязала до фиолетового маркера лицевыми петлями и делаю опять перегиб для укороченного ряда. Итак, сбрасываю петлю с левой спицы на правую, нить над спицей, вот так, и подтягиваю ее. Ну и опять вяжу укороченные ряды изнаночными петлями до розового маркера. Изнаночные петли вяжу до розового маркера. И там сделаю точно такую же перегибку, как я делала в предыдущем изнаночном ряду. Итак, дошла я до розового маркера, до которого должна была довязать, и делаю перегибку. Нить кладу сверху, перекидываю одну петлю на правую спицу и подтягиваю ее вот таким движением. Дальше этот ряд нужно будет уже довязать до конца, то есть я вяжу лицевыми петлями до желтого маркера. Вот, смотрите, где он. Желтый маркер вот у меня, он отмечает начало ряда, то есть я вяжу вот до этой точки. Вот так. Все петли лицевые. В этом ряду я буду первый раз провязывать свои укороченные ряды. Вот эти два маркера, фиолетовый и зеленый, у меня провяжутся в этом ряду. Сейчас я дойду до этих петель и покажу вам, как это делается. Дохожу до своей первой петли, отмеченной маркером, это фиолетовая петля, и здесь у меня та самая перегибка, она образуется из двух петель. Эти две петли просто провязываю вместе за переднюю стенку, как будто бы я вяжу классическую лицевую петлю. Вот так. Вставляю спицу сразу в две петли и провязываю их вместе. Дальше продолжаю вязать просто лицевыми до следующего маркера. И вот снова сдвоенная петля от перегиба, и ее снова две вместе, обычный лицевой. Число петель измениться не должно, потому что мы сделали две петли из одной петли для укороченного ряда, и дальше провязали их вместе. Число петель должно остаться постоянно. Так, я дохожу до желтого маркера, и мне нужно будет связать еще один ряд по кругу целиком, потому что два первых маркера у меня до сих пор остались еще не провязаны. Так, вот, дошла я до желтого маркера, где-то приблизительно тут, и еще один ряд по кругу. Здесь сдвоенная петля будет иметь несколько другую ориентацию, но техника ее провязывания абсолютно точно такая же. Тоже здесь вот она, сдвоенная петля, две петли, и их тоже просто провязываю вместе. Отверстий при этом не образуется, и полотно будет выглядеть очень красиво. Так. И последняя сдвоенная петля. Сейчас я дойду до нее. Она отмечена у меня розовым маркером.
Вот она. Ее очень хорошо видно в изделии, в рисунке, ну и маркером она отмечена. Так. Вставляю петлю, вставляю спицу за переднюю стенку и провязываю. И дальше вяжу этот ряд до конца, все лицевые, до желтого маркера. Здесь уже будет строго до желтого маркера, нужно довязать, вот, проложить от желтого маркера прямую и где-то вот до сюда довязать. Довяжите этот ряд самостоятельно. Довязала я ряд до желтого маркера, который обозначает начало и конец ряда, и мне остается связать еще резинку по краю своей шапочки. Резинку я буду вязать опять на спицах 5 миллиметров. У меня это чулочки. Почему? Потому что просто резинку вяжут обычно на спицах меньшего номера, потому что петли в резинке обычно крупнее, чем петли в лицевой глади. Поэтому для того, чтобы компенсировать эту разницу, переходят на спицы меньшего номера. У меня это от прим 5 миллиметров. Итак, резинка у меня будет 2 на 2, но начну я с одной лицевой. Делаю одну лицевую и дальше вяжу 2 изнаночных, 2 лицевых. Число петель в круге у меня 72, поэтому у меня будет по 18 петель на каждой спице. Чередую 2 изнаночных, 2 лицевых. Закончить этот ряд должен будет одной лицевой. Итак, резинкой я связала 7 рядов в высоту, и 8 рядом я буду закрывать резинку. Беру крючок 7 миллиметров, провязываю петли не по рисунку. Петли я провязываю здесь лицевыми, вне зависимости от того, как она идет. Вот эта изнаночная, я все равно ее провязываю лицевой и одну петлю через другую. То есть провязываю петли лицевыми и закрываю. Опять лицевая, одна петля через другую. И так работаю до конца ряда. Закрываю последнюю петлю, вытаскиваю небольшой хвостик, обрезаю нить. Вставляю крючок под первую горизонтальную петлю. Вот она. Так. Вот так вставляю крючок, подхватываю хвостик, вывожу его и завожу еще крючок с изнанки в последнюю петлю. И в кромочную. И снова хвостик вывожу. Дальше хвостик можно спрятать в рядах. Так, сама шапочка на этом готова. Я перенесу желтый маркер с макушки на стык рядов. Вот он. Вот здесь происходит стык рядов. И мне остается связать лишь козырек для этой шапочки. Для козырька мне снова потребуется 2 маркера. Откладываю влево 21 петлю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. И отмечаю маркером. И то же самое делаю вправо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Вот она. И снова отмечаю маркер. С противоположной стороны между этих маркеров я и буду вязать козырек. Козырек я буду вязать из той же пряжи крючком номер 7. Итак, вставляю крючок в кромочную, следующую за отмеченной петлей. То есть у меня, смотрите, отмечена лицевая, значит крючок я вставляю в кромочную над изнаночной. Подхватываю нитку. Не так я вставила. Так, в полукосу вставляю крючок, в кромочную подхватываю нитку, вывожу ее в следующую полукосичку, подхватываю одну петлю через другую.
следующую, вяжу соединительными петлями до второго маркера. По одной соединительной петле в каждую кромочную косичку. Так, у меня остается 2 петли. Раз, два. Точно так же останавливаюсь перед петлей, отмеченной маркером. Делаю воздушную петлю подъема, разворот. И теперь я буду вязать по изнаночной стороне соединительными петлями. Вот, смотрите, так, первую пропускаю, вторую пропускаю. Первая это подъемная, вторая это последняя петля предыдущего ряда. И вот сюда, в третью, опять в полукосички, с лица наизнанку. Вот так. Вставляю крючок, подхватываю рабочую нить, как будто бы я делаю изнаночную петлю спицами. И опять делаю соединительную петлю. Вяжу такими изнаночными соединительными петлями до конца ряда. Козырек, связанный такой вязкой, он будет хорошо держать форму, и ему не потребуется никакой пластиковый каркас внутри. Как знаете, обычно делают, если вяжут козырек спицами. И поэтому за такой шапкой, за таким козырьком очень легко ухаживать. Можно даже стирать его в машинке, не боясь ничего повредить. И форму он держит прекрасно. Подхожу я к концу ряда, остается 2 петли. Раз. И вот она последняя соединительная петля в первом ряду, куда мы делали первую петлю. И 2. Снова разворачиваю, делаю воздушную петлю подъема на следующий ряд. Воздушную пропускаю, первую пропускаю, следующую опять вставляю крючок, делаю соединительную петлю. И опять вяжу соединительными петлями третий ряд. Всего рядов в моей шапочке, в козырьке моей шапочки должно быть 6. Вот сейчас я довязываю 3, и мне нужно будет связать еще 3. Довязываю третий ряд, последние петли. Последнюю петлю в третьем ряду делаю в подъемную петлю предыдущего ряда. Вот она. Вот сюда я делаю последнюю петлю. Петля подъема, разворачиваюсь и перехожу к вязанию четвертого ряда. Воздушную пропускаю, первую пропускаю, во вторую вставляю крючок и начинаю вязать опять изнаночными соединительными петлями по изнаночной стороне. Последние петли в этом ряду, предпоследняя петля и последняя петля опять в подъемную петлю предыдущего ряда. Вот сюда ее нужно сделать. С лица наизнанку завожу крючок, вот так, и снова делаю изнаночную петлю. Итак, 4 ряда готовы, нужно связать еще 2 точно так. 6 рядов я связала и перехожу к последнему ряду. Последний ряд будет обвязывать козырек и основную часть шапки целиком. Итак, вставляю крючок, здесь не делаю подъемную петлю, вставляю крючок в следующую кромочную, одну петлю через другую, прохожусь опять соединительными петлями по краю сначала козырька, дохожу до следующего края, предпоследняя, вот это была петля подъема предыдущего ряда, она же будет общей с боковой частью, да? Вставляю крючок вот так и еще вот здесь ниточку подхватываю, чтобы просто не было отверстия. У меня просто крючок толстоват получается. Вот так. Одну петлю через другую, опять
следующую боковушку. Здесь должно быть 3 петли на боковушке. И вот эту ниточку еще подхватываю. 2. И вот она, третья. Так. И вот еще ниточку подхватываю. 3. Дальше перехожу с козырька на основу, вставляю крючок в петлю на козырьке и в кромочную основы. И теперь вяжу соединительными петлями. Так. По периметру шапки. До начала следующего, до следующего края козырька, вот до сюда. Подхожу к началу козырька. Итак, сначала вот в эту кромочную сделаю еще одну петлю. Теперь перехожу на боковушку. Здесь также вот эту ниточку и еще вот эту ниточку цепляю. Так. Просто чтобы не было отверстий. Вот так вставляю крючок. Так. Здесь тоже нужно 2 ниточки подцепить. И третья. Здесь тоже цепляю 2 ниточки. Опять вытаскиваю петлю побольше. И теперь смыкаю ряд. Обрезаю. Нахожу самую первую петлю. Вставляю крючок под обе дужки первой петли. Подхватываю хвостик, вывожу его. И с изнанки и в последнюю косичку. Снова подхватываю хвостик, вывожу его. Поправляю тут все. Шапка готова, козырек готов. Остается лишь спрятать хвостик. Итак, смотрите, здесь пряжа представляет из себя петельчатый шнур, который очень легко распускается по петлям. Поэтому в данном изделии этот шнур я просто распущу под корень и затем пришью петли к основе шапки. Делаю узелочек из нитки и прячу нить в петлях. Ниточку можно обрезать. Поступаю так со всеми хвостиками. Финальным штрихом в этой шапке будет стягивание вот этого отверстия в макушке. Так. Здесь беру опять крючок и начинаю вставлять крючок в наборные петли первого ряда. Раз, два, три, 4, 5, 6, так, 7. И вот она, последняя петля. 8. И просто тяну за хвостик. Петли стягиваются. Сам хвостик увожу на изнанку и точно так же распускаю его и подшиваю к основе шапочки. Оставлю для вас фото, чтобы вы могли посмотреть, как эта шапочка смотрится на мне.
У меня эта шапка выполнена в двух цветах. Есть в розовом и есть вот в таком голубом. После вязания шапочки у меня остается вот такой клубочек от одного мотка пряжи. То есть на шапку нужно чуть меньше одного мотка пряжи. Давайте ее измерим. В ширину козырек получается приблизительно 18 даже, наверное, сантиметров, а в высоту приблизительно 3,5. Размер этой шапочки кейпи 55. Подойдет на размер чуть больше, 56 или может быть даже 57. Как видно из фото, шапочка имеет небольшой спуск на задней части, то есть она как бы объемная, но при этом резинка плотно сидит по голове за счет того, что мы выполнили резинку на спицах меньшего размера. Надеюсь, что вам понравилось это видео. Большое спасибо за ваши лайки. Если что-то было непонятно, задавайте вопросы в комментариях. Спасибо за внимание. Пока-пока.